Ох-охо, как же непредсказуема подмосковная погода. Еще вчера падал мягкий пушистый снежок, а сегодня прошел настоящий ливень. И мне пришлось не просто прийти в село Андреевское, а практически приплыть. И все ради одной девочки Полины, которая написала мне, что хочет помочь своей крестной обустроить к Новому году гостиную, для того, чтобы украсить ее всевозможными украшениями. Только вот почему не может сама этого сделать крестная? Давайте прямо сейчас мы с вами это и узнаем. Пойдемте. Здравствуйте. Здравствуйте. А мне нужна девушка Полина. Проходите, пожалуйста, она здесь живет. Вы ждете? Мы вас давно ждем, а я ее крестная. Вот здорово познакомиться. Пойдемте. Проходите, Дедушка Мороз, это наша гостиная. Автор письма Полина, моя крестница. Очень и мой приятно. сын Леонид. Здравствуйте, ребята. Рассказывайте, что вас заставило написать мне письмо? Это вопрос, конечно же, к Полине. Крестная у меня с богатой фантазией, но руки у нее неумелые. А желание оформить квартиру в новогоднем стиле у нее присутствует. К сожалению, природа ее талантом обделила. Угу. Подтверждаю. Да? Ну, в принципе, в детстве даже пыталась рисовать, и все мои работы были неудачными. Была в школе отличницей, а на уроке рисования получала тройки. И даже мои попытки что-то ровно отрезать заканчивались неудачей. Скажите, а какие у вас новогодние традиции есть в семье? Где вы вообще этот праздник встречаете? Вообще-то мы живем в городе, но каждый праздник, ну и, конечно же, на лето мы приезжаем сюда, в загородный дом. Камин – сердце нашего дома. Здесь всегда в этой комнате стоит большой стол. Если Новый год, конечно же, свечи. Но, к сожалению, пустые стены, потому что даже когда я приглашаю гостей, извиняюсь, говорю, вы знаете, я вот, наверное, должна была здесь повесить елочную игрушечку, украсить. Ну вот не получилось, руки не дошли. Поэтому мне бы хотелось, знаете, стыдно признаться, прийти на все готовое, чтобы раз и сразу сказка в доме создалась. А на Новый год как раз сказка и приходит в каждый дом. Правда, я в этом отношении не силен, а вот моя внучка Снегурочка как раз может вам рассказать и показать, как украсить абсолютно любой дом и любую квартиру. Давайте ее позовем. Конечно же. 3, 4. Снегурочка! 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 А вот и я. Кажется, меня кто-то звал. А вот и моя внученька. Подходи-ка к нам. Здравствуйте. Здравствуйте. Здравствуйте, мои дорогие. Сегодня перед нами стоит очень непростая задача. Вся семья любит встречать Новый год в этом доме возле камина. Правда, камин нужно будет украсить таким образом, чтобы здесь создалось самое настоящее новогоднее настроение. Справимся? Конечно, дедушка, справимся. Ну что ж, вы приехали за город, поэтому прямо сейчас мы предлагаем вам отправиться на прогулку. Наслаждайтесь свежим воздухом, а ждем вас через 1 час. Я думаю, мы все успеем сделать. Хорошо, верим вам, Дедушка Мороз и Снегурочка. Пойдем погуляем. На прогулку! Итак, мы сегодня будем выручать Юлю. Чем мы займемся, Снегурочка? Ну что, конечно, наша задача оформление камина. Камин изначально – это центр семьи. Это центр притяжения. Притяжения, да, где семья собирается. Это тепло, уют. И мне хотелось бы предложить оформление именно в таком стиле. Теплое, уютное, мягкое. Семейное. Семейное, да. Поэтому первое, что мы сделаем, это елочки на наш камин. Угу. В качестве основы возьмем пенопластовые треугольнички. А для оформления наших елочек мы используем старый шарф, старые свитера можно использовать, пуговицы, кружево. С основой понятно, с материалом понятно. А что нам еще потребуется? Ну, из инструментов нам, конечно, понадобятся ножницы, горячий клей, ну а дальше декор. Хорошо. С чего начинаем? Начинаем с выкройки. Угу. Я тебе Вот доверяю дедушка... самую большую елочку, я Да. обойдусь маленькой. Да. Большую сделаем розовый. Угу. А тебе предлагаю, дедушка, сделать вот такую елочку. Хорошо.
первый этап завершен у нас, да? У нас получились вот такие замечательные заготовки. Да. Что мы делаем дальше? А дальше самое интересное. Это что же? Декор. Для этого мы используем кружево, пуговицы. А еще, дедушка, я предлагаю сделать маленькие помпоны. А я умею их делать. Берутся два бумажных таких кругляшка и наматываются нитки. Точно, но это долгий способ. А я предлагаю очень необычный способ. И для этого использовать вилки. Ну-ка, показывай. Выбираем любой цвет пряжи. Мне нравится вот такой нейтральный. И через центр вилочки мы пропускаем ниточку, которая будет фиксировать наш помпон. Обрезаем. А дальше мы просто наматываем на вилку. Вот этим пальцем придерживаем. Придерживаем, да. И просто наматываем. Так, сейчас приспособлюсь. И вот эта центральная ниточка, которую мы оставляли, мы фиксируем. Ну а дальше остается только его распушить. Очень простой способ. Я думаю, справятся все наши зрители. И это могут делать дети. Что мы делаем дальше? Я предлагаю оживить наши елочки. Так. Оформим их кружевом с помощью горячего клея, мы приклеим. А также пуговицы, наши помпоны. Можно использовать кусочки оставшихся наших свитеров. Так что приступаем. За работу. А мне кажется, что у нас получились очень домашние и милые елочки. Вот у меня получилась немножко такая смешная, а у тебя получилась елка более классическая, но от этого не менее гармоничная и замечательная. Я тоже так думаю. Наши елочки отправляются на камин, а мы продолжаем оформление. Я готов. Мои самые первые воспоминания с детства – это, конечно же, елка. Она мне казалась такой большой, и на ней были очень красивые бусики. И меня, как девочку, эти блестящие бусики очень привлекали и притягивали. Я их снимала, примеряла на себя. И елка, самое главное, мне казалась высотой с подъемный кран. А когда я выросла, я обнаружила, что эта елочка сантиметров 60-70. Она была такая крошечная, но, видимо, в детстве и сказка, и сама елка все кажется огромными, волшебными, бесконечными. Раньше для меня главным было именно сам подарок. И игрушка это, что это вообще может быть? А со временем для меня в большей степени стал важен эффект неожиданности. Мне было очень приятно, что в Новом году я встаю рано утром и вижу что-то под свою елку. Это может быть что-то совершенно незначительное, какая-то маленькая вещь, которая вообще мне, по идее, не нужна. Но сам эффект того, что я встала рано утром и нашла какую-то коробку под елкой, уже меня невозможно радует. Итак, мы приступаем ко второй части нашего мастер-класса. И прямо сейчас Снегурочка расскажет, как сделать Гирлянду на камин. гирлянду на камин. Итак, мы приступаем. Что нам для этого потребуется? Какие материалы и оборудование? Ну, во-первых, у нас будет очень оригинальная основа для нашей гирлянды. Вот такая замшелая веточка. Напоминает мой посох. Вполне может быть. Тоже из лесу. Вестимо. А также что еще? наша любимая теплая мягкая пряжа. Что мы с ней будем делать? Обыграем тему помпонов, но уже немножко другим способом мы их будем делать. А также мы сделаем очень оригинальные звездочки из той же пряжи. Я согласен. Только я не вижу вилок, на которых мы мотали наши помпоны. А вот я тебе, дедушка, покажу немножко другой способ. Давай-ка. Держи. Для этого нам пригодятся всего лишь наши руки. Итак, имитируем вилку 4 пальца. Так. Посередине мы также прокладываем нить, которая будет фиксировать центр вот так. помпона. Мгм. Да. Отрезаем нить, которая будет фиксировать наш помпон. И для того, чтобы она не запуталась со всеми остальными нитками, мы ее фиксируем резиночкой. Просто вот так вот. Угу. Все. А дальше по такому же принципу, как с вилкой. Мы начинаем наматывать. Плотность помпона зависит от количества Витков. витков.
Вот какой у меня получился. Красивый. Забавный. Красиво. Сейчас посмотрим, что у меня выйдет. Немножечко его нужно распушить. Напоминает домовеночка Кузю. Проворонили вы свое счастье. Ой, кар-кар-кар. Оп. Ну что, по-моему, замечательно. Давай сделаем еще других цветов. Давай. У нас получилась просто огромная масса таких вот помпонов, шариков, мячиков. Что мы дальше будем делать? И для чего все-таки вот эта палка? А вот эта ветка, она как раз-таки будет держать наши помпоны. Интересная идея. А на чем она будет держаться? Вот у нас есть такие удобные подставочки. Ага, вот эти чурбачки. Угу. Давай поставим сюда. Оп. И вот таким образом. Оп. Так, пошире. Будет хорошо. Вот. Угу. Ну и все. И начинаем привязывать. Выше, ниже или Да. на одном уровне? Нет, выше, ниже. На разных уровнях. Мне кажется, получилось очень похоже на какой-то музыкальный инструмент. А мне кажется, что это похоже на самые разнообразные по цвету снежинки. Тоже может быть. Или, может быть, снежки. А я, дедушка, предлагаю добавить еще несколько оригинальных деталек. Рекомендуй. Вот такие вот звездочки из той же пряжи. Вот мне кажется, если с помпонами я справился, то с такими звездочками уж точно, мне кажется, не смогу. Справишься, дедушка, это делается очень легко. И как? Я тебе сейчас покажу. Давай? А для начала давай освободим себе рабочее место. Давай. Итак, нам пригодятся вот такие вот основы. Угу. Из чего они? Это обычный пенопласт, который мы обмотали пищевой пленкой, чтобы наши звездочки легко отлипали. Хорошо. Вот такие вот шаблоны. Накладываем на нашу основу. Да. А дальше с помощью булавочек мы обозначаем границы. Ну что, мы закончили определять контуры. Шаблоны мы убираем, Они нам больше не нужны, да? Пока нет. Нам надо приготовить смесь, которая будет наши ниточки скреплять друг с другом. И превращать их в замечательные звездочки. Да. Как мы делаем эту смесь? Из чего? А эта смесь клей ПВА и немножко воды. Угу. А клей ПВА в какой пропорции мы разводим водой? Что у нас должно получиться? Должно получиться примерно как жидкий кефир. Угу. У меня примерно такое вышло. Угу. Далее. Ну а дальше мы берем пряжу, А у меня есть своя. пожалуйста, И отматываем 1,5 метра. 1,5 метра – это косая сажень. Вот она. Опа! А как дальше? Мы ее как-то закрепляем? Удобнее всего смотать вот такой вот моточек. Угу. Есть такое дело. И дальше мы его полностью смачиваем в нашу смесь, чтобы пропитался. Какая необычная штуковина. Прямо оп-оп-оп. И теперь аккуратненько вытаскивай, слегка отжимая. Угу. Вот нить, которая готова к работе. Так. Дальше мы завязываем первый узелок на одну из вершин звездочки. И первое, что мы ведем, это по контуру нашей звездочки. Угу. Так, звездочка у нас практически получилась. Угу. Ну а дальше заполняем ее абсолютно произвольно. Вот как нить ляжет. Ну вот, я научился делать не только помпоны, но и замечательные звездочки. Что мы с ними будем делать? Ну а теперь мы отправляем их просушиться. Самое подходящее время – это сутки. Угу. Через сутки они будут готовы. Через сутки они будут готовы. Но я смотрю, ты побеспокоилась, всю ночь не спала, не смыкала глаз, сделала столько звездочек, что нам хватит для декорации всей нашей новогодней композиции. Да, мы заранее подготовились. И теперь точно так же, как помпоны, мы развешиваем на разных уровнях наши звездочки. Здорово!
Ну что же, мне кажется, очень красиво и нарядно получилось, а мы переходим к третьему мастер-классу. Да, и я обещаю, что будет еще более интересно. Здорово! Мой сын открыл для меня недавно Америку. Он мне рассказал, как можно отличить настоящего Деда Мороза от ненастоящего, от артиста. Немножечко полушепотом он мне рассказал страшную тайну. Говорит: мама, настоящий Дед Мороз ходит в валенках, а вот если Дед Мороз в ботинках, это значит актер. Дед Мороз, конечно же, приносит нам подарки. В Деда Мороза он верит безоговорочно. И все волшебные превращения он ждет, глядя в окошко. Вдруг Дед Мороз пролетит на своих санях. Я в раннем детстве писала письма Деду Морозу, но в отличие от моих ровесников, моя вера в чудеса прошла достаточно быстро, поэтому где-то в возрасте уже 8 лет я перестала писать письма Деду Морозу и понимала, что пишу их именно своей маме. Ну и вот теперь наступило время для третьего мастер-класса. И на этот раз мы приготовили для вас нечто особенное. И что мы приготовили? А на этот раз мы приготовили очень оригинальное, необычное панно, которое будет декорировать дымоход. Мы будем использовать вот такие вот сухие ветки, которые в некоторых местах заросли лишайником, что тоже будет добавлять некоторые изюминки. Это красиво и в природном стиле, как мне нравится. Да. С чего И начинаем? вот так вот веточка за веточкой мы будем сплетать панно, примерно размером метр на метр, это ширина дымохода, а соединять мы будем все это вот такими пластиковыми хомутами. Это, мне кажется, очень удобно и надежно. И быстро. Это самое главное. И в итоге у нас получилась с тобой вот такая большая конструкция. Мне напоминает эта дверь в квартиру Бабы-Яги. Уж настолько все это красиво, необычно и загадочно. А сейчас мы еще оживим веточками елки, и тогда будет действительно смотреться, как будто мы в дремучем лесу. Давай-ка. И центром этого панно будет у нас новогодний венок. Мы его будем делать отдельно или уже здесь будем? Мы сделаем его отдельно, а потом соединим с панно. Тогда за работу. Времени Да? остается совсем мало. Это не цирк, а программа «Елочка гори». И прямо сейчас мы будем делать что? Венок. Новогодний венок. Поехали. Вот это основание нашего венка. А дальше какие материалы мы используем и как? А дальше с помощью газеты и скотча мы немножко увеличили объем этого венка для того, чтобы он у нас был пошире. И также мы для жесткости их соединим. Так. Зафиксируем, а потом мы задекорируем газет зеленым цветом с помощью фетра. Хорошо. Ну вот, проверено. Идеальное колесо готово. Начинаем следующую декорацию. Да, основным элементом оформления нашего венка будут клубки пряжи. Прям вот эти большие? Нет, мы сейчас будем делать маленькие шарики. Давай. Конечно, можно было мотать прям клубок изначально, вот как наши бабушки делали, но мы поступим немножко хитро. Мы в качестве основы сделаем газетные шарики, а сверху обмотаем. Мы сэкономим нитки, сэкономим время и сэкономим собственные силы. Поехали. Чтобы лист газеты хорошо сминался, ее надо немножко смочить. Ну-ка. Это мы делаем вот так, окуная руки и сминаем шарик. Ну-ка, дай-ка попробовать. А теперь, чтобы тоже нам проще было сделать, под цвет пряжи мы эти шарики окрасим. А сделаем мы с помощью вот таких цветных салфеток. Давай-ка. И мне одну салфеточку.
Вот как здорово. И тогда, обматывая, если будут встречаться небольшие просветы, они не будут бросаться в глаза. А теперь А теперь ниточкой. держи. Теперь эти клубочки с помощью горячего клея мы наклеиваем на нашу основу. Так, а ты, друг, пока посиди немножко, подожди своей очереди. У нас получился очень красивый венок, но это только часть той инсталляции, которую мы задумали со Снегурочкой. Теперь куда он отправится? Объединяем с нашим панно. Хорошо, давай кладем его на стол. И мне кажется, чтобы наша композиция была по-настоящему завершенной, мы должны немножко оживить наш венок и посадить сюда вот такого забавного персонажа. Ну-ка, садись-ка, дружок. Ух ты, как здорово! Очень красиво. Нравится? Нравится, это мало сказать, потому что я ожидала нечто красивое, но что такой шедевр получится, для нас это, конечно, такая приятная неожиданность. Спасибо вам огромное. Мы очень надеемся, что нам удалось создать именно то настроение ожидания новогоднего праздника, которое должно присутствовать в каждой семье в этот день. Вам действительно это удалось, правда, Полина? Конечно. Я очень благодарна тебе, что ты написала письмо Деду Морозу. А мы, в свою очередь, очень довольны, что нам вместе со Снегурочкой удалось сделать для вас небольшое новогоднее чудо. Вот таким образом нам удалось преобразить не только этот камин, но и всю гостиную, которая приобрела законченный вид, и сейчас она готова к встрече Нового года. Мы очень надеемся, что эта уютная гостиная объединит всю семью, и здесь будут загаданы самые теплые, самые добрые пожелания на наступающий Новый год. А на этом мы с вами прощаемся. Наша программа подошла к концу. До скорой встречи!